Ну что, начнем видео с пробега. Пробег у скутера 9600. Он 13 года выпуска, но фактически он начал использоваться в 2017 году. Прежним владельцем он проехал 1200, и все остальное проехал я. То есть получается 8400 километров я проехал на этом скутере. Лично сам. Вот. Что было установлено? Это ручки с подогревом, который сломался из-за того, что вот это вот отскать сломалась. Нужно будет разбирать, паять. Если не получится, закажу новые, либо вообще их сниму. Также, когда ручки с подогревом ставишь, вот такая вот фигня получается. Не очень удобно. Вот. Это минус ручек с подогревом. Ломалась кнопка стартера, за это время поменял стартер. Пластик вот так лопается, пластик здесь ужасный. Зеркала поставил вот такие, офигенные, настраивается офигенно, родные сразу снял. Было установлено такое стекло за 1600 рублей, при падении вот так царапается. Но это не мешает сразу снимать вот эту окантовочку, которая здесь есть, она только мешает обзору. Вот такой телефон-держатель тоже был установлен, тоже офигенная вещь клевая. Вот такой градусник установлен, нафиг не нужен, как сказать, им не пользуешься. Вот за 9000 по мотору менял вариатор. Вот начала вибрация такая быть, ты едешь, такая такая, знаете, вибрация прям не так, что прям постоянно вот как-то рывками. Вот. Или при трогании такой вот так вот прям начинается трясти. Поменял вариатор. Вот. Я когда купил этот скутер, купил новый вариатор. Вот, на нем ездил, он сломался, я поставил старый с пробегом 1200. Вот сейчас на нем ездил. Вот, сломался он, не помню, там видео посмотрите, может быть на 6000, я не помню, на каком пробеге сломался. Также кикстартер я смазал весь, чтобы работал там, проскальзывал. Вот, поменял втулочку, там есть втулочка такая, вот где вот этот сам полумесяц вставляется, втулочку новую поставил, все хорошо. Сломалось вот это крыло, поставил уголок на заклепке, все хорошо работает, крыло держится. Поменял покрышку, пробег не помню какой, но покрышку поменял. Вот, тоже есть видео об этом. Амортизатор потек, но я не трогаю его, он мне не мешает как бы. Вот, воздушный фильтр менял 3 раза. Вот, когда купил, и еще там несколько раз. Масло менять надо каждые 2000, но я иногда ездил 3, иногда даже ездил так много, что оно просто уходило, ну, щуп не доставал. Вот это сейчас, например, мне надо менять масло, она лежит вот здесь у меня под сиденьем, но мне некогда съездить, слить его и залить новое. Я просто долил. Вот. Почему я... дальше колодки менял уже пару раз. Дешевые советую не брать. Покупайте дорогие. Вот они. Толщина какая от дорогих осталась. Вот. Также был погнут вот этот диск при замене покрышки. И ходил этот... Ну, тормозной суппорт ходил вот так. Сейчас вроде, не знаю, выровнялся или что-то, не знаю, случилось. В итоге сейчас все нормально. Дальше. Заклепки вот эти все раздолбались. Вот они. Нужно высверливать. Вот они. Высверливать и переклепывать, чтобы, вот видите, труба не развалилась полностью. Вот эти, если у вас сломалась одна, как вот эта, вот видите, вот резиночка, что-нибудь подложите или купите новую резинку. Не мучите себя. Сломается вот это штука, будет труба болтаться, сломается колено. Колено стоит 1200. Я покупал новое, не стал варить. Клапана регулировал один раз весь пробег. Ездил к мастеру, он мне на глазок сделал. Вот, в итоге ничего не изменилось. Ну так, чуть-чуть изменилось. Вот. И потом я купил себе набор щупов и ключей и сам регулировал. Вот. Думал, у меня стучит мотор из-за того, что клапана, но это не клапана. Сейчас я вам продемонстрирую, как у меня стучит мотор. Вот. Стучит мотор. Это коленвал, возможно. Пробег 9 с чем-то. 9 сколько там копейками. 9657. Поршневую никто не лазил. Менял масло. Ну, старался раз в 2000 менять. Вот, не раньше. О, видите, меня кто-то уже не любит. Нет, это я вчера, кстати, сам здесь и раскидал. Ладно. Вот. Менять масло, ну, раз в 2000. Каждую 1000 не советую менять. Это слишком дорого. Масло покупаю самое дешевое за 500 рублей. Сейчас покажу, какое масло. Вот раньше лил ликвимоли, но это очень дорого стало с моим пробегом. Работаю я в Яндексе. Вот, лью сейчас вот такое вот масло.
стоит 500 рублей. Даже, кажется, 450. Вот. Также, если у вас пробеги частые, вот такие длинные, да, вот, воздушный фильтр тут еще тоже меняет часто. Я вот сейчас не стал менять, а просто выбил, он еще нормальный. Пыль выбил из него. Но лучше менять хотя бы через раз, как поменяли масло. Вот. Также здесь бак дырявый идет сразу. Я поменял бак на другой, заказал по объявлениям. Вот видите, обычно вот здесь только крепление, вот они, два болта. А я взял, что там еще сбоку есть крепление. Вот если сбоку крепления прикручены, то все, ваш бак будет целый и ничего с ним не случится. Поэтому обратите внимание, если бак ваш закреплен только здесь два болта и вот эта вот дуга, то скоро он потечет у вас. Надо еще там либо делать дырки, либо как-то прикручивать. Вон там. Вот. Дальше менял вот этот фильтр. Один раз купил, он потек, поэтому смотрите, чтобы потек, не потек новый фильтр ваш. Вот, топливный. Я замучился с ним просто, пока новый не купил. А были выходные и вечер, и я как бы новый не смог купить нигде в автомагазине. Вот, а так он стоит копейки, так что лучше купить, пусть будет запасной у вас. Вот. Потом что еще? Что еще? Сейчас я вам перезвоню. Итак, я говорил про фильтр, просто мне позвонили, пришлось прерваться. Вот. Также был куплен кофр. Кофр очень обязательный, я считаю, для любого скутера. Вот. Купил вот такое вот реле. Вот такое реле А100. Она мигает. Вот здесь стоп-сигнал мигают. Мигает, потом горят медленнее и горят просто. Вот, то есть вещь прикольная. Но я почему поставил такой яркость, чтобы здесь светился, потому что днем их особо не видно, как они мигают. Кофр хороший, на один шлем, правда. Но ничего, для доставки иногда очень сильно выручал. Кстати, если вы собираетесь работать в доставке, сумка Яндекса или какая там ваша должна четко здесь вставать. Потому что иногда такие тяжелые вещи вы доставляете, что она должна стоять здесь. Вчера, например, я вез 3 коробки, одна была в сумке, и 2 вот так здесь, вот до сюда стояли 2 коробки с косметикой. Вот, тоже это я, кстати, сломал за этих вот сумок. Вот здесь вот вез коробку и сломал подогрев сиденья, руля. Вот. Что здесь из минусов? Это сиденье жестко, жоп болит после 100 километров. Вот. Либо перешить, либо купить такую специальную накладку на Алиэкспресс. Как стучит мой мопед? Сейчас вам покажу. Аккумулятор здесь уже, кстати, уже плохой. Но я его заряжал. Вот слышите стук? Возможно, это коленвал стучит, я не знаю. Вот, слышите стук, да? Но я вас уверяю, и с этим стуком ездить можно. Я ездил и не парюсь. Также у меня мембрана на карбюраторе есть какая-то маленькая и побольше. Вот у меня поменьше на этом карбюраторе. И ее надо купить, поменять, потому что она уже такая большая резинка, я ее еле-еле заправил. Может быть, из-за этого у меня он на холодную плохо заводится. И знаете, такое явление есть у меня с подножки. Вот его завел холодный, он не прогрелся еще. Вот, с подножки сталкиваешь, вот, и он глохнет. Вот. И когда, возможно, еще в электроклапане, то есть он, когда холодный, он поднят, а когда нагревается, он закрывается какой-то канал, и все, и скутер работает. Вот когда прогрет скутер, работает нормально, не троит, ничего, не пердит, все отлично. Постоишь минут 5, 10, 15 без этого. Просто постоишь, клапан, наверное, вставает, игла поднимается, и все, он глохнет весь, как этот. И вот ты пытаешься его прогазовать, провздеть, и все, он пробзится и поедет, нормально опять дальше. Аккумулятор плохой уже, ему уже не знаю сколько лет, но я этот сезон не буду, как он называется, покупать. Пусть он уже будет добьет сезона, в следующем сезоне уже куплю новый. Вот, потому что сигнализация очень сильно высасывает. Вот такая, кстати, сигнализация с автозапуском, с обратной связи. Прикольная штука, иногда даже помогла. Я оставил на доставке мопед около машины, близко, не знаю, вот как, вот тут я поставил. Вот, и кому-то не понравилось, что он слишком близко стоит, и стукнул по нему, он заорал, и у меня тут завибрировало. Вот, и все нормально, короче. Я выбежал. Ставил вот такие вот ленты светодиодные, видео тоже есть.
Да, красиво, но днем не видно. Вечером слепит почему-то стекло, отражается стекло, и мне плохо видно, приходится их выключать. У меня вот здесь был выключатель такой, чик-чик, включал. Ну и поворотник, когда бегающий, тоже беспонтовая вещь. Вот, я отказался. Светодиодные лампочки тоже не ставлю принципиально, потому что не видно, ребят. Ставьте, пусть все будет заводское. Единственное, поставил лампочки вот такие вот. Галогены вот такие, цвет обалденный, но все равно дерьмовый. Я бы, конечно, поставил бы ближний свет какой-нибудь. Вот эти штуки тоже у меня были, кстати, тоже обалденные, но они часто перегорают. Я бы вот здесь бы поставил, и вот здесь у меня были, вот. Но я бы еще поставил какой-нибудь вот сюда бы, две. Но клевые, но они, зараза, перегорают быстро. А так вещи классные. Я бы поставил доп. Фару, но тут, видите, места нету для крепления доп. Фары. Вот, чтобы ближний свет был протуманно такой, знаете, хороший. Также нужно обклеить, вот, слышите? Не поймешь, что это звенит. Вот, обклеить надо внутри АБС, как там штука, я не знаю, противошумка, короче, чтобы это все не дребезжало. Также менял соски менял на колесах. Им приходил хана, всем двум я менял. Да, я вот колодки менял. Если вам предложит покупатель менять... Вот так выглядят задние колодки. Передние без этого ушка. Я купил задние, вот, и поставил вперед. Я замучился их обтачивать. Не знаю, они толще или что, но я замучился их обтачивать, чтобы кто впихнуть, об кирпич тер. Вот. Ну ничего. Также я по тупости вот этот трос не отцепил и тронулся. Вот. Сломал трос этого спидометра. Вот. И пришлось покупать новый. Вот. Пластик здесь очень хрупкий. Советую вам не падать. Малейшее падение, притертости, все вот это вот прям. Вот у меня лыжа сломана, а с той стороны вообще капец. Сейчас покажу. Пластик здесь очень хрупкий. Поэтому будьте. Из-за пластика я бы выбирал скутер. Вот смотрите, весь пластик. Вот. Из-за пластика я выбирал скутер, где меньше пластика. Есть такие модели, я видел, что перед вообще, можно сказать, без пластика. Вот. Советую брать скутер, где поменьше пластика. Но самое главное, вот это расстояние, чтобы было большое. Вот, чтобы побольше было. Это самое главное для меня, по крайней мере, в доставке. Вот. Второму пассажиру здесь ездить вообще неудобно. Нету, выбирать скутер, чтобы были задние ножки обязательно тоже. Вот. Сюда ставить неудобно, вот это из-за этой штуки. Как будто сидишь на бочке, на бревне. И задний пассажир плачет, прям реально плачет, что уже не может больше ехать. И вот такие дела. Также у меня откручивался вот этот болтик, я его подкручивал. Вот, так что вибрации, смотрите. Вот. Личинки вот эти тоже вываливаются. Не знаю, она все работает, но вывалилась защита. Вот. Поэтому вот такие дела. Ну, что еще вам рассказать про скутеры? Ну, минусы, плюсы даже не могу уже сказать. Но минусы то, что сыпется все, развалится нафиг. Нет такого, что, знаете, вот сел и поехал. Ну, может, и был, конечно, такой момент, когда я мог сесть и поехать, и не париться. Ну, как-то, наверное, у меня пробеги большие были в день, по 200, по 300 километров на доставке по городу. И насчет, кстати, спортивного вариатора, нафиг не ставьте. Я, короче, поставил какие-то там ролики, что-то там поставил, и ремень новый. И у меня начал выходить на больший радиус. Вот. И у меня вот об эту выемку, об эту выемку, внутри она выемка, там ремень начал тереться, и он, новый ремень мололся и разлетелся вообще в хлам. Буквально за один проезд. Вот. Потом, что еще? Оставил ролики тяжелые. Да, он тупой в городе, вообще не разгоняется. Но на дальняк, допустим, если вы ехали просто по городу, ну, допустим, ну, там 7000 у вас оборотов было и скорость 80, вот, то у вас будет 6000 оборотов и скорость 80. То есть на 1000 меньше. Но в городе он тупой становится из-за этого. И я поставил родные ролики, какие были с родным вариатором. И сейчас он, ну, до 7500 крутит и где-то сотку бежит. Ну, сотку по спидометру, а так и 82. Вот, и опять сотку он бежит, ну, с большой горы. Вот. Ну, вот 8000 оборотов где-то, сотка по спидометру, это 82 км в час максимум. Все, вот то, что я выжимал с большой горы. Вот, а так вот в свои 80, вот, зеленую зону он свою спокойно идет. Так что, вот если вы видите вот зеленую зону на мопеде, все, вот столько он и поедет, он больше не поедет. Даже не парьтесь. Я раньше боял крутить, там ездил по трассе 6500, там 6 там, тысяч, боялся, что обкатываться, ну, обкатываться не будет. Вот, ну, сейчас вливаю все, что есть, и вообще не парюсь. И вам советую не париться, просто катайтесь и наслаждайтесь своим скутером. Также еще менял кранчик, который стоит, вот этот кранчик, вот он,
кран менял, потому что он плохо работал и скутер глох. Я думал, что у меня поршневая не обкаталась, и она такая, знаете, прихватывается поршневая. Вот. И все, в принципе, ничего, я в мотор вообще не лазил, никуда не лазил. Клапана один раз регулировал, там клапан был зажат. И все. В основном у меня мозги вот труба прокомпасировала. И все, и больше ничего. И карбюратор с вариатором. Больше ничего. Да, и кстати, еще когда будете снимать вдруг вот этот пластик, вот здесь есть болтик, с той стороны болтик. Я не выделил его и оторвал себе пластик. Вот. Пластик вообще просто как, не знаю, как стекло. Очень хрупкий, очень хрупкий. Поэтому к пластику относитесь аккуратно и бережно. Вот такие дела. Ну все, если что-то вспомню, добавлю. Будут вопросы, если я не ответил на ваши вопросы, пожалуйста, задавайте. Резина здесь стоит, что спереди, что сзади, 130, 60, 13. 13 колес топ. Тяжело найти, но зато кочки не так ощутимы. Все, всем пока-пока.